Ну, прямиком практически с песков Атакамы в снега России. Завтра начинается чемпионат. Ну да, действительно, из песков, из плюс 40. Ну хорошо, правда, не в минус 20, а в нулевую температуру. Но тем не менее перепад большой, и самое главное, другое покрытие. Нежели чем песок, снег. Но все равно здесь мы дома. Maybe little bit softer. Да, я говорил, поэтому... Вот тренируемся, пытаемся. We don't speak English! Давай, бросай. Бросай ружье и за рыбой. Шкура.